Так, вот стук задней подвески справа в основном. На приорах, на десятках, на двенашках. Ну и так далее, короче, на девятках. И меня не обошел стороной, значит, этот стук. Что я сделал? Значит, у меня вот такие бублики были. От чего я не знаю, от какой модели. Может, вазовские какие-то, хер его знает. Вот. Поставил между ними такую резинку. Думал, может, в стакане вот этот бублик там стучит. Вот такую вот резинку сюда поставил. Закрутил, не помогло. Думаю, ладно, покупаю вот такие бублики. SS20. Как стучали, так и стучат. Стойку новую. Ну, стойки у меня были там года 3 уж, наверное, лежат. Стучат вот старые. Монро, кстати, как сказал один диагност, они вечные, газомасляные. Ну и вот. Поставил, короче, стучат. Я уж и так, и эдак, блин, думаю, почему же стук? Думаю, значит, вот эта вот фигня, вот это вот, как бы вот, видите, отливка такая. Значит, она, думаю, стучит об это. Значит, беру я вот такую шайбу, ставлю сюда, потом одеваю бублик. Ну и вставляется эта вся конструкция там в стакан. Одевается вторая часть бублика. Берется вот такой гровер. Вот видите, я его обровнял, чтобы он так не упал. Одеваю сюда. Потом, значит, вот эту вот шайбу. Только этим вот наверх, чтобы было не так, а вот так вот. Вы поняли как. И закручиваю гайки. И будет вам счастье. И не надо менять ни стойки, там, ни... Первым делом, вот самое менее затратное, вот это проверяйте. Возможно, из-за этих бубликов. Вот кому помогло, тому помогло. Я тоже много чего тут перепробовал. У меня и другие бублики, в общем, ставил. И стойки, вот видите, старая стойка, новая стойка. Ну, эта стойка лучше, она газомасляная у нее. Смотрите, и шток толще, чем вот на этой. Это вообще все какой-то хлипкий. Ну, пружина новая. И что только я не перепробовал. Стук с этими SS20 и все. Вот люди там ставят и стойки, меняют цилинблоки. Всю подвеску, в общем. Стук как был, так и остается. Вот бублики. Вот так попробуйте сделать. По крайней мере, мне помогло. Стуки исчезли.